Пошла, давай. Наша первая растопка камина. Пойдемте дальше. Не, давай, ну посмотрим. Первый росток. Вот. Смотрите, какое пламя плоское у нас идет. Дыма нет. А почему нет дыма? Пойдемте дальше смотреть. Потому что есть дым в трубе. Тут у нас горит русская печка Очаг. под пирожки. Вот спокойное пламя, ровное. Все как надо. Протопится, потом мясо будем жарить. Ну, ладно, сними дядьку бородатого рядом хоть. Давай. С очагом. Ух Оператор ты. вот только попался. Ничего себе. Ну пойдем мы камин. Ну пойдем камин, а то как-то. Ну. Ёкарный. Это чё? Вот это да. Бородатого снять, а то первый раз в кадре сегодня. Пламя не передается фотоаппаратом, видеокамерой. Качество низкое. В жизни намного лучше. Первая копоть на заднем плане. Сейчас, давайте подойдем поближе. А, объектив плавится, убираем обратно. Держи. Вот что значит командная работа.